Камин в интерьере – это всегда тепло и уют. Очаг это называется. И все используют разные способы, чтобы поставить камин у себя дома. Посмотрите, какой прекрасный вариант отдельно стоящего камина. А тепло тебе, девица? Тепло, батюшка Морозушка. Эту вазу мы изготавливали специально на заказ, чтобы она стояла отдельно. Внутрь нее встроен камин, не настоящий, это электрокамин с паром. Пар дает эффект дыма, а огонь за счет того, что там вставлены специальные лампочки. Вот такие штуки мы применяем в своих интерьерах и другие интересные вещи. Тепло ли тебе, девица? Дед, замерзла я. Давай камин мне скорее.